Начала соседка опять. Каждый день стучит. Каждый день. Сегодня что-то самое громкое, наверное, за все 2 года, когда я начала замечать, что она стучит. Сегодня самое громкое, самое жесткое. Кстати, меня пробили вчера все-таки. 4 дня пытались пробить в плане простуды. Вчера все-таки пробили. Сегодня целую ночь мучилась с горлом, с носом. Простудным заболеванием я уже давно не болела. С тех пор, как начала чиститься и обратками заниматься. Вообще ни разу, можно сказать, не болела. А раньше постоянно. Только выздоровеешь опять. И причем я всегда, даже еще тогда не зная, не погружаясь, да, только догадываясь, что на меня там порчу всякие наводят. Ну, не погружаясь, так сказать, в это, не раскапывая это глубоко. Я всегда чувствовала на подсознательном уровне, что это негатив, что это пробивают тебя так. И оно действительно, если простуда, я вам не раз повторяла, еще раз повторю, что любое заболевание, любое, от простуды до онкологии, это всегда негатив. Это всегда негатив, и чаще это магическое воздействие. Почему я не говорю 100% сейчас, на данный момент? Ну, я близка, можно сказать, к этому, да, что магическое воздействие 100%. Ну, первая причина, естественно, это вы сами. То есть вы за что-то это все получаете. И магичат на вас тоже за что-то. Ну и, соответственно, для чего-то. Если у вас такой запущенный случай, как у меня, когда магичит по несколько раз в день очень много человек, большое количество человек, то просто вас пытаются таким образом научить, на вас возложена очень большая, я бы сказала, даже не побоюсь этого слова, миссия, для того, чтобы научиться это все убирать, отбивать, оставаться психологически здоровым человеком, выжить хотя бы, да, когда такой пресс идет жесткий, хотя бы выжить и не сойти с ума, это первоначальная задача. Вторая уже суметь защитить себя, не давать, чтобы в вас проникало все это. Ну и третий момент, это, конечно, потом в дальнейшем вас учат, чтобы вы могли уже и как-то помогать другим, хотя бы своей семье. Вот. Ну, стучит она, стучит, ага. Ой, долго что-то она уже стучит. Очень долго. Заколачивает. Кстати, я до этого смотрела чистку, видео-чистку от хомутов, ошейников, привязок, кандалов и так далее. И вот я вам всегда говорю, как стоит мне только посмотреть чистку. Начинается беготня, начинается стучалово, вот это. Начинается... Короче, сразу же подклады носят, сразу же выхлапывают коврики, сразу же стучат. Сейчас еще, наверное, коврики пойдет выхлопывать. Вот, такие дела. Время, кстати, утром. Видите, как? Любовь, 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 любовь. Стараемся моя-то сохранить себя. Ого, вот, пожалуйста. Ой, сейчас. Часы-то у нас. Будильник. Ничего не пойму. Затупила что-то я. Короче, вот, время у нас, вот, видите, 10 часов утра сейчас. Ну вот, собачата сразу затявкали. То есть, когда идет магия, внешний мир сразу реагирует на все это. Поэтому бдительным надо быть. Надо зажигать, походу, тройничок опять. И быть бдительным. В общем, я только зажгла тройничок. Один раз прочитала «Отче наш», посмотрите.
Все уже течет, уже бежит. Отче наш, сущий на небесах, да стится имя Твое, да придет царство Твое, всем будет воля Твоя. Не ответь спасение души ради, и не дай помереть лютой смертью. Женя сидит, шьет, никому не мешает, никого не трогает. Не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Хлеб наш насущный дай нам на сиди, не прости нам долги наши, как и мы должны прощать должникам нашим. Ибо Ты царь силы и слава наша во веки. Аминь. Богородица, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобой, благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Тысячу лет я не убиралась на балконе. Начала убираться. Кровь, короче, везде тут налита. Вот здесь только что вымыла, а вот здесь думаю, нет, ну, пойду-ка я вам покажу все-таки это все. Видите, там срач начинается где, вот, все уделано, просто все уделано в моем доме. И вот когда, видимо, время действия кончается, я начинаю убираться, уже добираться до этих мест, а так невозможно. Господи, просто уже я не знаю вообще, как вообще жить, что делать.